Всем привет, ребята! Сейчас я снимаю ролик, и смотрите, я вам расскажу про бравлера Фенга и про бравлера Грома. А перед этим видео я бы вас попросил подписаться и поставить лайк. А мы начнем. Давайте начнем сперва с его гаджета. Ну, конечно, гаджет Фу. Фенг устраивает дождь из попкорна, бросив в воздух горсть кукурузных зерен. Каждое зерно наносит 500 очков урона. Зарядов на матче 3. Свежий старт. Но я не буду читать, я вам объясню, что если Фенг победит врага с помощью супер, то сразу его зарядит. То есть это бесконечная ульта Фенга. Смешно говорится вообще-то. Смотрим, давайте за него попробуем сыграть дружеский бой. С 1 на 1 с ботом. Или может быть... А нет, давайте все-таки 1 на 1 с ботом. Так, если вы не знаете его атаку, я вам сейчас покажу. Блин, зачем я в такой тупой бой зашел? Замедляющая штука есть. Он вот так кидает кроссовок. Но это мало урона наносит. Надо, он клешник. Вау, так успели. Мама, я могу поражать уже гаджет. Так, вот видите, какой попкорн. Он все сорвется. Вот это звездную силу можно вот так использовать, смотрите. Даже в него не попал. Но у него есть еще смайлы. Я могу вам рассказать про новые скины и про новые смайлы. Прямо сейчас. Так. Он, наверное, скучновато, вы уже увидели. Все. Теперь я покажу новые смайлы. И с первого я начну с них. Пошли вот из старого смайла. И новый скин. На них еще. Вы, наверное, его прекрасно знаете. Так. Дальше у нас... Вы уже догадались. Это потому что у меня он уже на экране. Давайте теперь увидим, как выглядит новые скины. Офигенный скин. И в следующем видео я буду их проверять. Если это видео наберет хотя бы 10 лайков. Нет, серьезно. Вы почти не ставите мне лайки. Ладно. На Пыне новые Пины. Но так на нее скин. А, мы же пропустили нашего любимого Динамайка. Динамайка есть классический Динамайк. Старый такой скин. И новый вот такой. Очень прикольные смайлы. Все так. Ну, я уже могу еще рассказать. Но это в следующем видео. Потому что я не хочу так медленно рассказывать. Ладно, теперь поиграем за этого прекрасного кранка. X-фактор. Новая атака Гром наносит до переполнения урона до максимального расстояния. А когда отпугивается от радио такие куски, они больше урона наносят. Вообще прикольно. А вот это... Так. Что это? Мне звонят по ему. Конечно, почти никто не звонит. Давайте продолжим. Дальше. Смотрите. Вот. Когда Грома полностью заряжена, он движется на 15% быстрее. Ну, ребята, мы это уже видели. Давайте уже начнем. Ой. Кажется, я вам не сказал, но вы сейчас все своими глазами. Я могу его убить. Так, посмотрите. Этот надо первый шаг. Так, блин.
еще 2 скинов. Это у нас будут скины такие. А потом в следующей части я вам расскажу про другие последние скины. Бревна на голову, на новогодний спайк. Я вам расскажу. Вообще там очень мало скинов осталось, которые я должен сказать. 1 только. Вообще-то 2. 1 я расскажу, в последний я расскажу в другом видео. Еще расскажу, как я буду драться с ним в настоящем бою. И всякое там. Ладно, давайте уже. Я вам скажу этот заинский. И вот это новые золотые скины. Я могу рассказать и про золотые еще скины. Я буду их испытывать. Ладно. Я их испытывать буду. Ладно. Ну, с вами был ваш Кет. А в второй части я буду уже испытывать скины и показать те, которые я не сказал. Всем удачи. Всем пока.